486 это, конечно, было здорово, но произошло кое-что, что буквально разорвало индустрию. Позволило смотреть видео на весь экран, слушать музыку и при этом печатать в Word. Ну и старый добрый Doom гонять в твердые 60 FPS. И речь сегодня пойдет о процессоре Intel Pentium 1 от 75 до 200 МГц. Все это мы сегодня с вами пощупаем своими руками, проверим производительность, поиграем в игры, послушаем музыку, посмотрим видео. В общем, вспомним, как это было. Pentium 1 и Windows 98. Вершина производительности второй половины 90. С вами Владлен, и вы смотрите раздел «Техника с Владленом» на канале Нинель. Набирайте чаю. Поехали! Итак, прежде чем приступить к нашим с вами экспериментам, давайте позаботимся о нашем будущем. Компьютер у нас становится все мощнее, а наши аппетиты будут только расти, поэтому создаем новый диск. 30 гигабайт хватит всем. Как видите, в BIOS мы его успешно определили и можем загружать нашу систему. При включении в разделе «Мой компьютер» мы не видим никакого диска D, хотя мы его создали и он успешно подключился. Это все потому, что диск не размечен. Поэтому возвращаемся в MS-DOS. Нет, режим эмуляции MS-DOS это никакая не эмуляция MS-DOS, это самый настоящий чистый MS-DOS. Зачем его назвали эмуляцией, люди гадают до сих пор. Включаем поддержку больших дисков, выбираем пункт 5 «Смена текущего диска». Нас интересует диск 2, 29996 мегабайт. Диск 2. Выбираем пункт 1 «Создание раздела DOS» либо логического диска. Пункт 1 «Создание основного раздела DOS». Использовать ли подраздел все имеющееся пространство? Да, конечно. Создан основной раздел DOS. Набор имен дисков изменен, либо дополнен. Далее выходим из программы FDisk, она говорит, что нужно перезагрузиться, чтобы эффект наступил. Перезагружаем компьютер. И теперь, как мы видим, есть диск D. Но зайти на него мы все еще не можем. Потому что он у нас создан, но не отформатирован. Да, давайте попробуем быстрое форматирование. Нет, быстрое форматирование осуществить мы не можем, потому что диск никогда не форматировался ранее. Поэтому запускаем обычное форматирование, и тут придется немножечко подождать. Процесс этот не очень быстрый, хотя не такой уж он и долгий. Знаете, процессы и подольше видали. Никаких ошибок у нас не обнаружено, все хорошо работает. Нам предлагают сделать скан-диск. Зачем? Мы только что создали новый диск. Скан-диск делать мы, конечно же, не будем. Итак, мы видим наш пустой диск D, 30 гигов, полностью пригодный к использованию. Ну и теперь займемся тем, ради чего мы здесь сегодня собрались. Заполним нашу замечательную табличку. Давайте для начала зайдем в тест for all и посмотрим, что он выдает нам о системе. Так, у нас 486 на 147 МГц. Стоп, подождите, тут что-то не так, что-то явно неправильно. Кажется, этот тест не очень умеет определять современные процессоры. Такие современные, как Pentium 1, конечно. Давайте заглянем в тест Diag. Информация о системе. Ага, и здесь мы уже видим наши честные Intel Pentium 75 МГц в реальном режиме. Это уже похоже на правду, поэтому смело можем переходить в раздел «Скорость» и посмотреть наш любимый столбик процессора. Вот это чудеса, дорогие друзья! На 25 МГц меньше, чем мощнейший 486, но почти на 100 очков больше. Это потрясающий результат. Самый маленький Pentium 75 уделывает самый мощный 486 на треть. Что ж, заносим в нашу таблицу. Я боюсь представить, сколько покажет самый мощный Pentium. До этого мы сегодня доберемся, не выключайте видео. Да, 286 потерялся где-то очень далеко. Дорогие друзья, я не стал обозревать Pentium на Socket 4. Мы начали именно с классических пентиумов, потому что те, о которых пишут в комментариях, были совершенно нераспространенными, и никто их вживую наверняка и не видел. А у нас все-таки попсовая передача, мы обозреваем то, что мы щупали сами своими руками. Что ж, подкрепить потрясающий результат пентиума мы можем в программе 3D Bench. Superscape 3D Bench, давайте посмотрим. Ну, все двигается супер плавно. Я бы даже сказал, слишком быстро. Пожалуй, да. И потрясающие 76,9 баллов набирает у нас VGA Bench. Ну что тут сказать, прогресс просто феерический. 486, пока-пока. И раз уж Родина наделила нас такими мощными, незыблемыми мощностями, разумеется, мы должны протестировать видеоигры. Начнем с тех, которые мы уже тестировали на старых компьютерах. Если вы не смотрели предыдущие видео, посмотрите. 300, 486, даже 286. Ну еще Родина дала нам Sound Blaster, поэтому мы, разумеется, настраиваем звук и сможем насладиться игрой с настоящим звуком.
Итак, начнем с игры Doom. Включается она, кстати, довольно быстро по сравнению с 486. И давайте сразу с места в карьер. Так, немножко увеличим экран. И, о чудо! Да, боже, вы посмотрите на эту производительность. Вот это я называю комфортно играть в Doom. В свое время я был счастливым обладателем компьютера на базе Pentium 133, не MMX. И, знаете, Doom работал примерно так же. Играется просто замечательно. Это настоящий твердый... нет, это не настоящий твердый 60 FPS. Вот на больших пространствах все еще немножечко FPS проседает. Но это более чем играбельно. Спасибо, Doom, мы поняли. Далее мы посмотрим игру Duke Nukem 3D. Для тех, кто соскучился по тестам звуковой карты в сетапе. Вот тест звука. А вот тест MIDI. А теперь поехали! Заставочка! Пока что мы не видим особых отличий, кроме того, что у нас теперь наконец-то есть музыка и звук. Да, это все еще музыка на FM-синтезаторе, но, согласитесь, с ней гораздо лучше, чем без нее. Давайте начнем игру. Да, грузится довольно-таки долго. Вау! Что-то тут не так. Подлагивает, как казалось бы, как на 486-м. И поначалу кажется это довольно странным. Но тут мы замечаем, что пускай меню у нас все еще пиксельное, пистолет тоже пиксельный, но сама графика выглядит HD, в высоком разрешении. И это не случайно, потому что у нас установлена видеокарта S3 Trio. Вот что значит жить красиво. Хотя Pentium все еще и не MMX. И идет она примерно так же, как на 486. В общем-то, довольно-таки играбельно, но зато посмотрите на это высокое разрешение. Мы издалека видим, что написано на афише кинотеатра. И монстров можем разглядеть довольно-таки детально. Да-да-да, веса режимы теперь наше все и доступны нам. А крыса побежала. Ля ты крыса. Так, вот нечестно так врага располагать сверху. Иди сюда! Спускайся! Я с тобой разговариваю. Разговариваю как мужик с мужиком. В общем, в веса режиме мы теперь испытываем Duke Nukem. Напоминаю, что мы испытываем пока что самый слабый Pentium. Посмотрим, что будет дальше. П, Д... Пожалуйста, нет! Фу, М, слава богу. Дорогие друзья, испытываем с вами GTA 1. Начинаем игру, ждем немножечко загрузку и приступаем, в общем-то, к летсплею. Итак, GTA работает у нас просто замечательно. Плавный, FPS, гладенько, все четенько. Работает в 8-битном режиме. Сейчас мы с вами наблюдаем 286 цветов. И, как видите, у нас все отлично функционирует. Да, в юности мне доводилось играть в GTA на 486-м, DX66, DX2 66. И тут это выглядит... я горю! Тут это выглядит гораздо лучше. Pentium 75 максимально пригоден для игры в GTA 1. Впрочем, может у нас получится кое-что получше. И, о да, нам удалось запустить GTA 1 в режиме True Color. Как видите, краски стали гораздо лучше, насыщеннее. И все выглядит, супер, даже неплохо. Конечно, это все еще не Direct 3D, но смотрится в разы лучше. Кстати, все это работает из-под MS-DOS. Вот так вот. Чудеса современной науки и техники. Wasted. Простите. Ну, а теперь давайте зачекаем Tomb Raider. Тоже легендарная игра для первого Pentium. Первая часть Tomb Raider, которая породила очень много частей. Кстати, некоторые из современных я даже играл на своем Core i9. Так, ну что ж. Начинаем мы, и не сказать, что игра двигается очень плавно. Но, во всяком случае, это можно назвать играбельным. На взгляд, наверное, примерно 20 FPS. Может быть, 25 даже местами. Нет, наверное, 20. 20 FPS. Но я бы в это уже поиграл. На 486-м Tomb Raider работал все-таки довольно печально. А здесь мы уже можем вполне спокойно перемещаться, осматривать окрестности и играться. Да, пожалуй, это выглядит достаточно-таки неплохо. Но теперь пришло время для настоящей нетленной классики. Конечно же, это игра Quake.
Как говорят, первая по-настоящему 3D игра. Ладно, на самом деле не самая первая в истории. Но давайте оставим эти подробности в стороне и попробуем поиграть. Что мы видим? Ну, мы видим не такой уж большой, конечно, FPS и не такую шикарную графику. Но вот именно так большинство людей играли в Кваку. Особенно в первую. И давайте попробую сыграть и я, насколько это играбельно. Так, выбираем, конечно, легкую сложность. Ну и тут пойдем во второй эпизод. Побегаем, постреляем. Ну да, в принципе, выглядит все довольно привлекательно и симпатично. Так, загрузочка, поехали. Так, ну что? Кто на меня? Привет. Ну, знаете, вот ощущается реально играбельно. Мне кажется, те самые люди, которые впервые ощутили Quake на 75-м Pentium, они остались довольны геймплеем. Посмотрите на это. Но летсплей, конечно, невозможно ощутить. Input lag и... собака. Сутулая! Успокойся, пожалуйста. Спасибо. Спасибо, что успокоилась. Пришлось... Мне успокоительные пули, если что. Так, желтая карта. Ага. О, серьезный парень. Короче, это... Что-то такой бессмертный парень. Это играбельно, это весело, это динамично, это азартно. По-моему, даже довольно-таки круто. Что произошло? Вода. О, боже. Ребята, не сочтите меня нубом, но я прошел все части Дума, все части Халфы, но ни разу не проходил все части Квейка. Они мне показались скучноватыми, поэтому, возможно, я выгляжу сейчас нубярой. Впрочем, нет, я не могу сказать, что мне очень интересно в это играть. Ну, немножечко интересно. О, смотрите, я нашел секретку. О, правда, секретка. Здорово. Так, там портал какой-то. Возьмем так пару предметов. И мы выходим в начало уровня. Тут тоже вода, по которой можно плавать. Все-таки проседает FPS вот на таких больших локациях. Это, скажем так, играбельно и идет довольно-таки неплохо, но не идеально. Pentium 75 не идеален для Quake. Это мы точно поняли из нашего опыта. Ну и напоследок, чтобы подтвердить то, что месье знает толк во всяких странных вещах, мы попробуем с вами поиграть в Half-Life. Half-Life 1 играбелен был на первом Pentium, но играбелен весьма условно. Впрочем, вы сейчас поймете, о чем я говорю. Особенно с видеокарты S3 Trio. Сейчас вы посмотрите, как это выглядит. Да, выглядит это примерно вот настолько печально. Хотя на Pentium... О нет, на Pentium 75 это выглядит совсем печально. А что, поезд туда-сюда съездил? Ну ладно, бывает. Здорово, Барни. Чем занимаешься? Лагаю, Гордон, как и ты. Лагаю. Ну ладно, удачно полагать. Я посмотрю... Да. Посмотрю на тебя задним числом. Так, ой, и здесь начался уже какой-то определенный разнос движка. Движок, кажется, немножко запутался в собственных исчислениях. И превратился в фазу аннигиляции. В общем, друзья, дальше игровой процесс стал абсолютно невозможен. На этом мы его и прекратим, чтобы не мучить наш компьютер. Ну что ж, друзья, мы достаточно поиспытывали Pentium 75, и пришло время настоящей львиной звериной машины. Pentium MMX Overdrive 200 МГц. И это вот настоящая поистине зверь-машина. Запускаем ее и смотрим, что же у нас получится. Что у нас показывает For All? 486 400 МГц! О, чтоб в мои времена были такие 486. 400 МГц, представляете? А чё не 400 ГГц? Ну, абсолютно честный непредвзятый тест For All показывает, что у нас действительно Pentium 200 МГц. И что ж, время заполнять нашу табличку. Смотрим столбик процессора. 857,7 очков! Вы можете себе такое представить? Да этот Pentium Overdrive MMX 200 просто улетел в стратосферу! Вы посмотрите, 286 превратился в 1 пиксель. Хе-хе, привет! Как там дела на днище? Ну, что ж будет дальше? А дальше у нас тест VGA Bench, который работает... довольно-таки быстро. Что? Он уже закончился? Он уже закончился. 0 очков? В смысле 0 очков? Ребята, кажется, VGA Bench приказал долго жить, и больше мы не сможем его использовать. На Pentium 75 наши исследования в этом тесте останавливаются. Дальше он просто уже не вывозит. Слишком быстрая производительность. А чё трехзначное число не оставили? Традиционный Doom 2.
Ну, я уверен, что здесь... Вот это я понимаю, 144 FPS. Вот это по-настоящему, ребята. Вот, наконец-то, Doom 2, который, кстати, идет и на 300, и на 486. Идеально он работает именно на Pentium 200. Ну, на Pentium 2 он, наверное, работает еще идеально. О, спасибо, что завалил своего собрата. Это ты мне помог. Это просто восхитительно. Строго четкие, большие FPS без единой просадки. Так что игру Doom мы тоже больше не испытываем. Она уходит в прошлое. Duke Nukem 3D. На максимальном разрешении. Давайте посмотрим, что он нам покажет. Так, уже кажется лучше. Но пока что вроде все равно не супер идеально. Хотя, знаете, вот здесь все выглядит очень даже классно. Знаете, это выглядит как будто даже современная игра, просто стилизованная под какие-то старые видеоигры. Я бы сказал, это выглядит восхитительно. И играется очень плавно, очень отзывчиво. Восхитительно. Нет, вот это классно. В общем, Pentium 200 это шикарно. Знаете, она и на Pentium 166 MMX игралась хорошо. Да, это играбельно, пацаны. Это мы играем. Так. Надо было вид мышью настроить, не могу попасть в колонку. Да и не надо мне эта колонка. Мы все поняли. Tomb Raider на Pentium MMX 200. Да. Теперь это выглядит как настоящая приставочная игра. Знаете, как будто я в PlayStation 6 играю. Очень хорошо. Очень хорошо. Немножко все треугольное, но будем считать, что это такая стилистика. Кстати, первая часть Tomb Raider реально очень похожа на игры для PlayStation 1. Но все работает отлично. Двигается плавно, гладко и замечательно. Пожалуй, здесь идеально все, кроме бюста Лары Крофт. На мой взгляд, он достаточно острый. Причем не на вкус, а на вид. А теперь давайте оценим Quake. Я специально не стал начинать новую игру, потому что здесь есть встроенная демо, по которой я как-то не подумал. И можем динамичность игры ощутить по нему. По-моему, это восхитительная динамичность. Все двигается супер плавно. FPS огромный, максимально возможный. 60 FPS. И впечатление от этой игры превосходит все наши ожидания. Ну, посмотрите, блин, реально, даже большие локации с кучей врагов. Знаете, больше враги дергаются, чем мой FPS. Все выглядит очень круто. Ну и самое главное, его величество Half-Life пока что как-то не очень. А вот, нет, смотрите. Как только исчезают надписи, становится играбельно. Да. Наверное, вот примерно в таком виде я впервые прошел эту игру. А, нет, я ее не прошел. Я прошел ее гораздо позже, уже на новом железе. И, ну, нет, все-таки лаги встречаются. Явно тут не хватает небольшого 3D-ускорителя. К сожалению, 3D-ускоритель у меня появился уже на втором Пентиуме. А на первом Пентиуме приходилось вот так тыкаться. Слава богу, второй Пентиум появился как раз во времена, когда все проходили халфу. К этому мы еще вернемся, дорогие пацаны. Ну что ж, друзья, мы посмотрели старые тесты, мы пощупали игры. И что обязательно стоит еще упомянуть в завершении нашего сегодняшнего ролика про Pentium 1, это, разумеется, работу мультимедиа. Сейчас только я DirectX установлю, подождите. Установка DirectX 9.0C позволяет нам установить хорошую версию KL-кодека, которая позволит нам воспроизводить любые медийные произведения на нашем компьютере. Знаете, о чем я еще соскучился? О командере под названием Disco Commandeer. Сейчас я его испытаю. Да, старый добрый диско-командир. Раньше не пользовался Total Commander'ом, а пользовался именно таким. Но это было очень давно. Давайте попробуем воспроизвести какое-нибудь видео. На что точнее? Тебя снимает скрытая камера. Классно. О чудо, смотрите. MPEG 1 видео восхитительно работает. Даже на весь экран. Теоретически мы можем даже смотреть видео CD, если, конечно, они у кого-то сохранились. А что насчет MP4 AV? Да, и эти файлы тоже воспроизводятся. В общем-то, теперь мы можем смотреть все что угодно. Ну, до разрешения 640 на 480. Такое большое разрешение мы, наверное, уже не потянем. И даже флеш-анимация работает на этом компьютере вполне себе неплохо.
Pentium 1 это вам уже не хухры-мухры. Небольшой YouTube прикол. Нет, YouTube тогда еще не было. Приколы передавались друг другу по дискетам. Ну и конечно, давайте попробуем воспроизвести музыку в Winamp. Как видите, музыка играет, и при этом мы можем вполне комфортно пользоваться персональным компьютером. То есть работает практически все. Если вы смотрели видео про 486, то вы видели, насколько сильно начинает лагать вся система, как только вы включаете MP3. Теперь такой проблемы нет. На Pentium 1 можно слушать музыку и работать. Даже, смотрите, мне удалось включить визуализацию. И это замечательно. Вот они, новые технологии. Кстати, давайте попробуем включить окошко About и посмотрим, сколько покажет FPS. На 486 было 2-4. На Pentium MMX 200 у нас аж 11, 12, 10, 9, 11, 10 FPS. Ну, прирост ощутимый. В общем-то, сопоставимый с тем, что мы занесли в табличку. Ну что ж, друзья, это был краткий обзор компьютера на базе Pentium 1. Надеюсь, он вам понравился. Не забудьте поставить лайк под видео и написать свою историю, связанную с Pentium 1. Или, может быть, вы начинали уже сразу с Core i3? Жизни не видали. Ну а с вами был Владлен на канале Ninel. Ставьте лайк и приходите за следующей порцией нашего эксклюзивного контента. Вас ожидает еще много всего интересного, прикольного и в том числе ностальгического. Надеюсь, вы допили свой чай, потому что я с вами прощаюсь. Пока-пока. Ну, если что-то не смотрел, кликни на видео, которое сейчас покажется на экране.